Глава исполнительного комитета Национального совета реформ Украины Михаил Саакашвили предложил Киеву разрабатывать собственный ресурс после запуска газопровода «Северный поток-2». То, что геополитическое значение Украины после начала работы «Северного потока-2» будет уменьшаться, это однозначно, подчеркнул он в эфире телеканала «Украина-24» в понедельник, 26 июля. При этом Саакашвили уточнил, что это надо компенсировать тем, что Украина должна разрабатывать свой ресурс, в том числе зеленый водород, пишет СМИ. А ранее 22 июля стало известно, что Германия и США достигли соглашения по Северному потоку-2. По данным американского Госдепартамента, Берлин согласился принять меры по поддержке европейского энергорынка, принимать меры вплоть до санкций в отношении России, если она будет ограничивать поставки энергоносителей. Также немецкие власти взяли на себя обязанность выделить 200 миллионов евро на поддержку энергосектора Украины и организовать фонд размером в 1 миллиард долларов, который обеспечит энергобезопасность страны. Германия в рамках договоренности поддержит требования США продлить соглашение о транзите российского газа через Украину, истекающего в 2024 году. В тот же день вице-премьер по вопросам европейской и евроатлантической интеграции Украины Ольга Стефанишина перечислила требования Киева из-за последней достройки Северного потока-2. Так она подчеркнула, что Украине нужна гарантия сохранения транзита и продолжения контрактных отношений.